Це два дні 30 грудня вівторок. Мої вітання сьогодні для всіх вас перед новорічний ефір для вас. Привітання з прийдешніми святами, година теплого спілкування і консультація в програмі громадська приймальня. Отже, про що сьогодні будемо говорити? Теми насправді цікаві у другому блоці психологічні прийоми, які полегшать життя. Ми будемо говорити про те, як в новий рік вступити без образ і як навчитися пробачати. А це насправді дуже важливо і насправді важливо робити саме напередодні нового року. У корисних порадах потрапимо полон ароматної ялинки. Створимо разом з і кибаном і не ламаємо традиції, Розпочинаємо з юридичної консультації. Сьогодні, ось насправді, у цій програмі, саме у цій годині, ми цю тему не піднімали, але це підсумкова програма. Ми знаємо, що у нас в Україні і уряд, і президент наголошують на реформах, які ну насправді за словами вже стартували. Подивимося, як вони будуть реалізовуватися у 2015-му. От сьогодні ми торкаємося такого аспекту, як реформування судової системи та правоохоронних органів. За мить розпочинаємо. Та якщо я скажу, що цей рік був непростий. Ні для кого це не буде таємницею. Насправді для багатьох з нас він був навіть важким. Для всієї країни він був навіть важким. Але є дуже важливе поняття, яке я часто використовувала. Я сподіваюся, що ви помітили особливо в вечірніх ефірах, там де ми говоримо про політичну про ситуацію на сході. Я часто говорила, що війна це насправді шанс. Який це шанс? Ну насправді, якщо правильно їм скористатися, то це дійсно буде і так. Ми поговоримо наскільки в умовах дійсно ситуація, яка відбулася в нашій країні, і реформи, які стартували, можуть бути реалізовані ми поговоримо зараз про те, наскільки реформи, які були знову ж таки наголошую, які були вже анонсовані, наскільки вони реально можуть бути втілені в життя? Тому що те, що навіть записано у програми уряду, уряду, який запрацював від 3 грудня, а програма була затверджена 11 грудня, реформ велика кількість. А от механізми реалізації цих реформ насправді навіть для досвідчених юристів залишаються, скажімо так, в багатьох моментах навіть незрозумілими. А сьогодні я впевнена, що в нашій студії принаймні кілька тез щодо важливості реформування судової системи, реформу правоохоронних органів, ми обов'язково. обговоримо, вы их почуєте, тому що в нашій студії наш, а я не побоюсь цього слова, у цій програмі найулюбливіший гість. Правда, і для багатьох глядачів я впевнена, що ви це підтвердите. Редакція наша теж це підтвердить. Це Людина, яка приходила до нашої студії і буде приходити до нашої студії, консультувати і давати вам корисні насправді не так, як знаєте, в нас законі. У Нас класно в законах пишуть цифри називати. Це все нонсенс. Треба говорити практичні речі. От сьогодні у нас у студії людина, яка вміє це робити. Це Євген Ласовський, генеральний директор юридичної фірми. Євгена, дуже рада бачити. До Лейла. правда. 223-09-71. Це прямий ефір. На цьому наголошує сьогодні. Вже з другої частини дозволив вам, вам телефонувати. Бо там теми у нас будуть такі більш житейські. Зможете телефонувати і вітати своїх друзів, бо завтра у цій годині ефіру не буде. А знаєте, як Євген дасть старт, наприкінці дам йому можливість привітати. а Після того і ви зможете буде у вас 40 хвилин для того, щоб зателефонувати і привітати своїх близьких. Обов'язково дам наприкінці час. Обов'язково А сьогодні така це габаль. На тему насправді. А, Але а, я да. дякую, що ви погодились. Так, є е, е, про що говорити. Особливо, якщо не проти, давайте з правоохоронної да. почнемо сфери. Да. Бо, е, е, багатьом це важливо, е, бо це стосується і даї. А я от подивилася те, що пропонується. Там навіть йде момент такий, як. Ліквідація дає її... от як да. це буде відбуватися. Як ви давайте ви тоді вам передаю, які головні тези? Судовищем, що це лейла. що це за реформування? Чи це дійсно реформування, яке реально може бути втілені в життя, і Україна готова до цього, і навіть люди готові до цього, щоб так було? Що це за реформа правоохоронних органів? Да, спасибо, Лейла. Ну прежде всего, хочу сказати за честь приглашеним в вашу програму і за честь числішать ваші слова. Я постараюсь далі служити, захищати що в моїх силах. А то, что касается реформы правоохранительных органов, ну, наверное, так в жизни получается, что столько слез и горя, которые касаются этой темы у людей в нашей стране Украина, и столько сколько горя вынесли из-за того, что в свое время неправильно, не должным образом не отреагировали на обращение граждан, когда не наступило наказание. И, наверное, наш народ Украины, наверное, он не выпросил, он выплакал эту правоохранительную реформу. Даст Бог, сейчас мы пойдемся более подробно по ней. И если посчитать, сколько слез было у народа, то все-таки, наверное, сам Бог велел, чтобы эта реформа состоялась. А теперь э, по делу. На самом деле задач стоит много, механизмов в реализации, как это будет сейчас делаться, немного. И учитывая э, новых э, наших представителей, которые первый замминистра гражданки э, сегодня Грузии Куладзе, которая анонсировала, скажем, проведение данной реформы. На сегодняшний день э, хочу быть осторожным, ни в коем случае не с критикой, но то, что мы пока услышали, первые тезисы это будем набирать молодых. Это всегда нормально. Мы будем резко реформировать данную систему. И теперь по делу. Вы знаете, я немножко, буквально на пару секунд отойду. Когда-то был такой товарищ следователь Яндиев в свое время в 80-х годах, который расследовал дело Чикатило. И который является уникальным следователем, который нашел этого серийного маньяка, который отдал полжизни для того, чтобы его найти. И потом он преподавал. Так вот у него была золотая фраза, для того, чтобы стать следователем, мне один университет не поможет. Для этого необходима только честь, совесть, большое трудолюбие и наличие наставников. Mm -hmm. Вот к чему я это говорю? Я говорю к следующему. Самое важное, я, который абсолютно к правоохранительной системе стараюсь относиться объективно, столько сколько мои клиенты пострадали часто от нее, и когда я видел абсолютно нулевую реакцию сотрудников правоохранительных органов, скажу следующее. У нас есть, к счастью, еще те наставники, их очень немного в правоохранительной системе, которые, конечно, должны остаться. Главное, чтобы мы с одного горя не перешагнули в другое, когда тотально под чисткой всех моментов и э, в связи с непрохождением там, переаттестации, как такое, кстати, как и в судебной. А, розумію, що це а, можливо і варто зробити. А чи буде ким заміняти? Я вибачаю за таке питання. Вот. Але а, отут же ж важливо. Лейла, на ну, самом правда. деле ми же не живемо в другом в, од... в різних озерах, да, і риба прийде, скажімо, там, ми живем всі в одному озері. да. і ті граждане, які mm -hmm. ушли, появятся нові. От ви задали вопрос по реформированию як таковой ГАІ і mm -hmm. там патрульної Да. Предполагают, що в даний момент буде будет дві служби, Это... автоинспекция и патрульная служба а по вариантам европейской, там, американской системы. Теперь вопрос следующий. Квалификационные требования к данным гражданам. Далее. Мы же с вами понимаем, самое страшное, чтобы сегодня все сограждане Украины понимали, что мы сегодня, тут что видим уровень поднятия криминальной ситуации, как в столице, так и в целом по регионам Украины. Все сотрудники, которые сегодня и меня сейчас слушают, и все родственники, которые служат в этой системе, понимают, и уже начинают понимать, что анонсируя такое серьезное сокращение сотрудников правоохранительных органов и, соответственно, изменения в трудовом законодательстве в связи с истотным изменом умов працы, да, что очень многие будут уволены. Теперь вопрос следующий. Когда ми з вами розуміємо, що тотальная тотальна реорганізація, і потеряют ну, свою роботу тих, хто не пройшли переаттестацию, там, вообще согласно закону о uh -huh. uh -huh. міліція, там должны бути аттестованные сотрудники, як физическая підготовка, так і знання тут багато. я дивлюся, ціна навіть роздрукувала. Я просто детально вас слухаю, бо цікаво насправді стільки моментів і. Дивлюся навіть от ви зазначили, що як буде з зникнення ДАІ, так званий в що має бути переформатовано та абревіатура, яка є, і національна поліція до якої мають перейти якраз функції. Слухай, ну тут богато всего, ликвидование ну, транспортной знаете, милиции, Что самое багато... интересное, мы с вами, Лейла, как граждане вот все, кто сейчас смотрит эфир, понятно, водители, владельцы автомобилей очень часто сталкиваются с гаи, да? И это вот находится вот сейчас mm -hmm. поставили на вершину айсберга. Вот знаете, проблема даи, патрульная служба. Лично для меня, как для человека, который всю жизнь живет этими проблемами людей, для меня гораздо серьезнее проблема, та, что лежит на поверхности, это, например, работа следователей следственных управлений. Мне очень интересно, каким образом будут расследоваться экономические преступления, тех, что являются высококвалифицированными mm -hmm. мошенниками с точки зрения мошенничества в банковской системе, которые э, мошенники в некоторых э, электронных системах, да, которые требуются высокой квалификации. Будем реалистами. На сегодняшний момент следователи, которые могут в полной мере понимать в банковской системе, например, и сфере проверок, кстати, мы видим с вами результаты работы банковской системы на сегодняшний момент. Сколько злоупотреблений в данности? И теперь следующее. Все, что касается энергорынков, все, что касается тендерных э, операций. Да? Поэтому для меня, сегодня, не дай бог, мы с вами, и наши мамы, и наши граждане, mm -hmm. они приходят за одним к сотрудникам правоохранительных органов, они пишут заявление. Такого-то, такого-то числа я там, деньги разместил на такой, там, там, в трастовом фонде или там, в кредитном союзе, ну или в любом финансовом учреждении. Лейла, самый страшный ответ один. Хорошо, мы принимаем, открываем криминальное проваджение в реестре, все, ждите писем. Для меня не столь существенно сегодняшний момент, и поверьте, для всех граждан Украины, кто сегодня меня смотрит, проблема в автомобильной инспекции. Это как раз проблема, но она не требует первоначальных шагов, первоначальные шаги. Это расследование уголовных дел, и я не зря начал с легендарного следователя, да. Мы на сегодняшний момент с вами, Лейла, на самом деле, мы давно с вами слышали, что, например, расследовано дело по такому-то такому, -то, такому -то гражданину, да, который Занимался преступлением там, против э, людей. Ну, я -то, там, торговля людьми, там -э, тяжелые преступления в отношении детей, там, педофилия. Я на самом деле постоянно мониторю этот процесс. То есть этот процесс находится так, как он экономически не обоснован, неинтересен, да, он находится в стороне. Далее, экономическая часть преступлений. Я не говорю о тяжких убийствах uh -huh. и не дай там, преступления против уже в связи с насилием и приведением к смерти. Да? То есть экономическая часть, часть все, что касается преступлений против детей. К чему я это говорю? Что самая важная проблема на сегодняшний момент, что когда мы с вами приходим, а это, от этого никто не застрахован, ни я, ни вы, ни наши родители, приходим э, в районное управление милиции, мы должны понимать, что следователь выполнит свои обязательства, он найдет украденный телефон. Все начинается с мелочей. Вроде бы это такая простая операция. Украли телефон. Но для кого-то он кредит отдает за этот телефон 5 лет. Или у кого-то украли автомобиль. Или у кого-то почистили квартиру, простите за такое. Ой, до речи, дякую, что вы знаете, шановные глядачи, будьте обережными, уже есть статистика. Зосени. Столиці викрадена саме в столиці 1434 автомобілі. Навіть я запам'ятала, і це загалом викрадають, щоб ви розуміли, викладають джипи простими словами. Будьте уважними, все таки не ставте під підпід під порадними. Я не знаю, що вам радити. Будьте Ось сьогодні цифру цю побачила. Тако, таких цифр ніколи не було. Так от я вам хочу сказати, що показателі роботи міліції лейла это отнюдь навіть даже кількість штрафів і протоколів государства автоінспекції. в будь-якому випадку це... это нарушение, уголовное нарушение, иногда, ну, часто там административное нарушение, но оно не ведет к тяжким, я, я не ставлю, я просто во главу угла постараюсь поставить тяжелые преступления, да, реформирование ДАИ и патрульной службы, это надо, но это не тяжкие, а вот когда человека касается тяжкое преступление, не дай бог кого-то, господи, не дай бог кого-то убили, не дай бог там преступление против женщин, даже не хочу называть, да, как называется, не дай бог ребенка, ну, страшные вещи, там, педофилии, да, вот это страшно, потому что, как говорят, если сотрудник правоохранительных органов, следователь как человек, который общается в данном случае не оперативный сотрудник, не будет помощи это угроза национальной безопасности. И вот безверие народа начинается с того момента, когда человек приходит один раз к следователю и говорит: мы проводим действия. Приходит через месяц, мы проводим, мы ищем. А самое страшное, когда человек даже указывает, каким образом необходимо найти, мы занимаемся, поэтому необходимо реформирование следственных органов Министерства внутренних дел. И скажу более того, вот сегодня мы с вами вместе в этой программе, если мы, да, в стране был очень поставлен серьезный акцент после событий, соответственно, зимы нашей революции по сотрудникам Государственной автомобильной инспекции, но почему-то очень серьезный блок экономических преступлений, ну, мы давно с вами не слышали правда, когда за экономические преступления, за воровство денежных средств, за то, что люди сегодня депозиты, которые разместили на счетах многих банков, которые сегодня закрыты, Скажите мне, в данном случае есть как экономическая составляющая, так и мошенническая составляющая. Неужели из, образно говоря, 100% закрытых банков, в данном случае все было исходя из тяжелых экономических условий, когда гражданам не могут вернуть депозиты, размещенные именно считать счета этих банков? Да нет, конечно. Однозначно присутствует факт мошенничества. Однозначно невозрешенные денежные средства, не только от того, что банк... Бывает, да, ликвидационная процедура наступила в связи с неправильным ведением финансовой Деятельности банка. Но это бывает. А часть... Ежечас... мы давно, вот те люди, которые стоят сегодня возле Национального банка. Если сегодня мы не позволим поверить гражданам, что следствие ведет должным образом и выполняет план по расследованию, у нас наступает угроза полного неверия сотруд... ну, правоохранительным органам. Мысли, так разумеется, почему так часто повязываете. Я дякую, Вачитаю. Чому звичайно як можна не любити таких гостей, які говорять і такі речі можна сидіти ведучим дійсно мовчати, бо немає навіть що додати що вже живу сеті. Я понимає? розумію. А я так розумію, зараз розумію, чому постійно правоохорони, коли говоримо про реформу правоохоронних органів, вона йде паралельно супутньою саме з реформи судової системи. Конечно. Вони ну це речі, які роз'єднати навіть при великому межанні нереально. Це речі взаємопов'язані. Ви почали вже суддів, згадали про перетестацію, яку да. вони мають пройти. Вы знаете, Але, знову ж таки, тут... Лейла, я общаюсь с судьями, и самое парадоксально другое, опять уйдем от высокой юридической угу, науки, угу. из всех иллюстрационных моментов, ведь на самом деле из количества судей, которые предлагаются на сегодняшний момент пройти иллюстрационную процедуру, и ну, каких звельниты, а теперь я скажу просто в лоб, на самом деле зарплата у помощника судьи 1300 гривен. Скажу вам более, это, когда мы говорим о том, что надо, чтобы быстро проходил процесс рассмотрения, соответственно, в суде, то э, сегодня, кто смотрит меня в суде, они прекрасно понимают. Вы понимаете, уважаемые граждане, что когда работает помощник у судьи, за 1200 гривен там в Киеве, например, или в другом городе, да, работать никто не сможет. Судья должен доплачивать. Потому что он физически не успеет при масштабе объеме оформления документов, он не успеет. Поэтому, а теперь вопрос другой. Под методом люстрации, да, и у меня, кстати, скажу вам более того, у меня много достаточно обоснованных претензий за всю мою практику к судьям, и я это четко понимаю, которые выполняли свою работу с нарушением закона. Да? Это уже вопрос я у нас... думаю, что это, в принципе, даже если за логику идти, то завжди так будет. Когда я сейчас не про вас говорю, да. для людей. Когда есть две стороны, кто-то будет недоволен. Або позивати, Вы або знаете, что, говорю, что говорят судьи, вот как говорят, образно говоря, когда не в здании суда, а когда угу. на улице. Ну, они, они говорят о следующем, что на самом деле большинство судей не имеют ни инфинити, это правда, да, они не имеют ни мерседесов. Но под всю листарционную процедуру, как таковой, те граждане, которые выносили резонансные, в данном случае э, я так объективно, э, так осторожно, да, там незаконные, потому что только в данном случае потом суд может решить, скажем ну, да, так, незаконное решение, законы, да, шиндалы. но самая угу. большая беда будет в том, если сотрудники правоохранительных органов, как таковы, они не являются э, последней, скажем, судебной, ну, инстанцией да, в вынесении решения, то есть они ищут, ну, скажем, проводят оперативные мероприятия, они готовят документы в суд, то теперь давайте, реально, уважаемые сограждане, суд ставит последнюю точку. И скажу вам более того, если на сегодняшний момент подойдем огульно, в данном случае к судям и мы сегодня останемся еще на какой-то период времени без судебной системы, это тот, говорит, человек, который постоянно... Ну, у меня были проблемы uh -huh. у моих клиентов с судами, и никогда, не, знаете, ни родственников сам не имел отношения к суду, то мы с вами получим тотальный при реформировании правоохранительной системы и одночасном реформировании судебной системы. Если у судей будет отсутствовать надежда в справедливость, а давайте будем честны, не все судьи являются коррумпированными. Далеко не все, да? И совесть и честь у многих есть, и слава Богу, осталось. Но говорят золотую фразу, что если хотя бы один судья достоин того, чтобы остаться на своей работе в каком-то районе, а он будет уволен, в связи с тем, что он не прошел там люстрационную процедуру, тогда в этом плане мы надежду и потеряли. А самый главный момент, если теперь по конструктиву, для того чтобы переложить не секрет ответственность на сограждан, я не в плане плохом этом слово, да, необходимо дать право. Для реформирования судебной системы всего нужно необходимо начинать с первого шага. Он самый простой. Это для того, чтобы на районном уровне, на районе там небольших городов, mm -hmm. мог выбирать. судебний корпус представителі народу, О, тоді можливо ситуація змінилася. Вот тоді... що... тому що от, правильно, я просто зараз ви говорите. Я одразу пригадую якісь речі, коли якраз про судову реформу почали активно досить її обговорювати, і останні події, які відбувалися, тоді були у ці розмови, що звільнити всіх набрати нових, і навіть приклади приводилися Сербії, Словачини. Там подібна історія була, але ті ж судді, яких звільнили тоді масово в Сербії, Словаччині, вони подали до європейського суду. Мало на це простановлено їх поновили. Всі відповідь, відповідь того... проста Поновили, працюють, Сейчас тому... не будем по фамилиям, но совсем недавно у Абсолютно. нас э, на работе восстановили некоторых судей по решению Европейского суда. По... Это в да, а, у, нас это уже, у, нас, да у нас уже там О, серьезные судебные то, инстанции. То в серьезной судебной инстанции. Поэтому у нас на самом деле выход один. Это для того, чтобы народ, и я, в том числе как представитель народа, был удовлетворен. Угу. Я четко должен понимать, что я выбираю этого судью. Тогда будем честны. Кому тогда выставлять претензии, если мы должным образом не будем его и контролировать? И порядок отзыва судьи с гарантиями понятно, потому что будем реалистами, с высокой юридической практикой и историей, Там Соединенные Штаты Америки, они прошли там 200 летие для того, чтобы восстанов... порядок судью пожизненный, да, дать ему возможность представлять свои ну, судовое представительство да, по жизни это хорошо он становится независим но самое страшное другое у нас повторюсь уже после некоторых граждан это было года два назад мы рассматриваем у нас очень малая доля оправдательных приговоров а теперь и это является угрозой нашему национальному вообще достоянию. Потому что если угу. у вас доля оправдательных приговоров из 100 зашедших документов в суд 1%, образно, не помню, там или 2, очень малая доля, это о чем говорит? Это о том, что позиция прокуратуры... Позиция сотрудников правоохранительных органов является 100% практически, если убрать экстраполяцию, там 2-3% 100% правильная. Это о чем говорит? Это говорит о том, что судья первой инстанции понимает, что его судебное решение будет в апелляционном порядке, скасовано или э, там, специализированным судом, или верховным. Это о чем говорит? Что судьи? мы не будем сейчас о глобальном о многом, если малый процент оправдательных приговоров, это говорит о страхе. И на сегодняшний момент в нашей стране этот страх присутствует. Потому что человек, который независим морально, внутренне, и поверьте, дело даже не в финансах, он вынесет оправдательный приговор, руководствует властным бачением то, что он бачит. Но самое страшное. Вот сегодня, кто смотрит, те, кто осуждены сегодня, те родители, которые сегодня находятся в местах лишения свободы. Мы еще один вопрос не подняли. А пересмотр дел, да? А условно-досрочное освобождение, когда э, руководитель э, учреждения, где приб, ну, прибывают э, граждане, которые были осуждены, да, суды местной э, инстанции, да? Это такой масштаб э, непонятной ситуации, когда на условно досрочном мы с вами были свидетелями, когда некоторые были э, резонансные осуждены, mm -hmm. потом на условно-досрочное освобождены, да, хотя оснований там по болезни не было никаких. Сегодня, кто смотрит, Но, взагали. вот. Ввечері вже вийшов, приїхав на майдан. Вибачте, лідачі, що я говорю, але правда вопрос в одному: всі, хто сьогодні і ті родственники, осуджені... А коли звичайні люди цього дивляться, ви правильно ви знаєте, родина дивиться і думає. чому ж з моєю там дитиною власне не можуть? Чому а ви знаєте, так? що на сьогоднішній мед ну, ви розумію, Лейла, сьогодні? дуже багато людей, які знаходяться в містах лишення свободи, не за тяжкі преступлення, тяжело больні. И сегодня для того, чтобы они вышли на условно-досрочное освобождение, вы понимаете, о чем я говорю, да, сегодня хочу, необходимо столько провести серьезной работы, хотя по І процесуально, і по закону они мають право на условно-досрочне освобождение. Простите, що я пішов в проблему далі. А нічого я вам пока... насправді дуже дякую, тому що ви нам навіть зараз підкинули кілька тем, які ми, в принципі, якось їх не торкалися, але за огляду на ситуацію, думаю, що ми мусимо просто і зобов'язані торкнутися. І от особливо, тому що у нас часто нам телефонують мами, дітей, які зараз знаходяться між бою. І поки не буде, mm -hmm. знаєте, mm -hmm. коли я наблюдаю, ми много говорим, да, но ну, наприклад, міста лишень. свободы это как знаете вот так вычеркнули в жизни мы об этом там решать и ну, говорить поки не кто будем поки кто из близких не подходит. Вот. Да? а я знаю эти места лишения свободы я вижу людей которые я четко понимаю где есть момент для того чтобы выполнять закон и освобождать граждан без каких-либо преференций да и сегодня хочу сказать следующее в этой стране мы эту тему не, э, вообще в целом в средствах массовой информации она не будируется. Но сегодня все, кто смотрит, если мы с вами вместе поднимем эту тему, потому что золотой закон ⁇ справедливость начинается там, где они никогда и никто не помнит. А мы говорим о многом, о справедливости, как мы забыли. От, якщо ми начнем справедливо рассуждать о тих, кому вам ви вычеркнули общество и которые находятся в містах лишения свободи, тогда і к нам будет отношение справедливо. Так, євгене, вичерпано дійсно час, да. але я вам і дуже хочу, щоб ви ще привітали. Тема серйозна вийшла глобальна. Зраз стільки думок одразу виникла, але є про що говорити дійсно, і будемо вас запрошувати вже 2015 тисячі це все обговорювати. А вам дуже прошу, ви маєте можливість сьогодні привітати і родину привітати да. і всю країну. Про Уважаємо... И мои сограждане Украины. Я хочу сказать следующее: сегодня в этот момент мы встречаем Новый год весьма сложно и с многими смертями. Тех, кто сегодня находится в домах, в которых у некоторых людей не за что кушать, а их родные и близкие, кто погиб, а кто находится на передовой. И как бы это ни называлось, это настоящая война. И я хочу сегодня, не могу здесь, учитывая время, преклонить голову перед теми, кто пал, считая, что право и надежда всегда, рано или поздно, нас поможет нам понять, кто был прав, а кто не прав, а кто полег, он всегда прав. Поэтому тем матерям, тем женам, тем детям, которых павшие родители на сегодняшний момент, вам надежды, счастья, и пусть вам Господь помогает. Я хочу сказать спасибо всем медикам, врачам, которые несут свою службу, абсолютно иногда за копейки и за деньги, но которые верят в то, что свой долг необходимо выполнять. Я хочу пожелать всем людям долго, Счастья и личного семейного благополучия. Хочу сказать: недавно моя мама попала, тяжелое состояние была в больнице, ее выходили врачи. Сегодня не хочу говорить по именам, потому что все врачи одинаково все выполняют свой долг. Я хочу сказать сегодня громадное спасибо тем, кто спасает наших близких, невзирая на то, как ему плохо, и невзирая на то, что ему иногда не на что в трамвае ехать. И скажу вам следующее: вера предшествует чуду. И желаю всем, чтобы наконец-то заплаканные глаза мам в нашей стране рано, все-таки пусть лучше раньше, станут светиться надеждой. Поэтому всем спасибо, кто помогает в этой стране жить независимо от политической составляющей. И желаю нам всем громадного счастья. Спасибо. Боже, Евгений, что вы со мной делаете? Так, э... Приймаємо вся країна. Я впевнена зараз. вас ви почули. Вибережіть, будь ласка, мамочку, просимо вас також, тому що Спасибо. ви завжди до неї при прихідці звертаєтеся. Нехай її господь оберігає їй. щоб все-таки вона одужувала надалі. Я так розумію, що зараз вона вже вдома. Вітання вона від многих нас. діток вже вивіла. Я... Виза. так, так мама прекрасна людина. Спасала. Дуже дякую їм їй і всю вашу родину. Хлопці, Спасибо. ваших хлопчиків, синочків вже вони великі, але нехай вони да. все таки наслідують приклад такого батька, як ви. Дуже дякую, що сьогодні прийшли, знайшли час. Е, Євген Лосовський, генеральний директор юридичної фірми, був гостем першого блоку. Ми продовжимо після реклами. Побачимося.